Стивенсон. Перевод Маршака. Вересковый лед. Из вереска напиток забыт давным-давно. А был он слаще меда, пьянее, чем вино. В котлах его варили и пили всей семьей. Малютки медовары в пещерах под землей. Пришел король шотландский, безжалостный к врагам. Погнал он бедных пиктов к скалистым берегам. На вересковом поле, на поле боевом, лежал живой на мертвом и мертвый на живом. Лето в стране настало, вереск опять цветет, но некому готовить вересковый мед. В своих могилках тесных, в горах родной земли, малютки-медовары приют себе нашли.